Тут колодки почти изношены, а тут их просто нет. Тут вообще нет ничего. Можно и диск, в принципе, надо снять. Вот, стенка стабилизатора, что там разбита? Одна разбита, я бы сказал, второй тоже нет. И говорят, что-то с карданом. Шумит кардан, то ли подвесной. Вот такая вот машина ездит по городу опасная, без тормозов. И ручника-то у этого грузовика тоже нет.